студенты, которые учились в Международной теологической семинарии. Они прошли курс богословия. Кто-то учился 2 года, кто-то 3, кто-то 5 лет, но все они закончили. И сегодня им будет вручение диплома. Апостол Петр в первом послании 2:7 говорит: «Ибо Он для нас, верующих, драгоценность». Это он говорит о Иисусе Христе. Что такое драгоценность? Что мы оцениваем как драгоценность? Петр говорит: для нас, верующих, Он драгоценность. Вы знаете, в 1905 году в Южной Африке был найден алмаз. Вес его был 3106 карат. Это 625 грамм. Это был очень большой. Это приблизительно вот такой, даже чуть-чуть побольше. Вот такой камень. И для того, чтобы определить, что это алмаз, это надо быть специалистом. Не каждый человек узнает, что это алмаз, что это драгоценный камень. Не каждый. Это надо быть специалистом. И вот когда этот алмаз был найден, то он попал в руки специалиста уже. И они с ним начали работать. Первое, они его разбили наполовину, потому что он был такой формы. И впоследствии, после этой обработки, вот этот алмаз стал таким алмазом. Но он уже стал называться не алмазом, но бриллиантом. После обработки, вначале вот такой, после обработки вот такой. Братья, которые занимались программой обучения, они тоже старались познать эту драгоценность нашего Господа Иисуса Христа. Они работали с Библией, а Бог работал с ними. Когда мы обратились к Богу, когда мы впервые преклонили колени и сказали Ему прости, вот мы были похожи вот на что-то такое. Корявое, некрасивое, грязное. Но когда Библия начинает работать с нами, когда Бог начинает работать с нами, Он делает из нас что-то подобное. Почему такое? Да потому что в Новом Иерусалиме вот такие камни не проходят, а вот такие нужны. Дорогие братья и сестра, которые прошли этот курс обучения, вы знаете, то, что вы закончили программу обучения, это не значит, что Бог закончил с вами работать. А вы знаете, как алмаз обрабатывается? Когда он попадает, то температура поднимается, когда шлифовщик шлифует его, температура поднимается 1500 градусов по Цельсию. Алмаз становится черным, потому что такая температура. И обработать алмаз по шкале твердости, это самый твердый минерал в мире. Он за ним стоит на 10-м месте, самый твердый. И обработать его может только такой же алмаз. И Бог допускает, чтобы нас обрабатывали наши же братья и сестры. Так что с вами я закончил учебу, вернее работу, но Бог нет. Но только с одной целью, чтобы быть достойным Нового Иерусалима. Дорогие мои, дорогие братья, дорогие сестры, сейчас будет вручение дипломов. Но прежде я хочу представить 2 братьев. Я Валерий Жакевич, являюсь представителем Международной теологической семинарии. И я хочу представить сегодня 2 братьев, которые также являются сотрудниками Международной теологической семинарии. Это магистр богословия Леонид Маргун. Встань, пожалуйста. Повернитесь к залу. И магистр богословия, кандидат богословских наук Александр Кириллович Сивко. Я думаю, вы этого брата знали. Знаете, если кто-то не знает, познакомитесь потом. А сейчас брат Леонид зачитает списки. Дорогие братья и сестры, делегаты съезда, гости, у нас сегодня торжественный день вручения диплома. Выпускников прошу встать. От имени факультета и администрации Международной теологической семинарии представляю к награждению степени и получению диплома доктора богословия
богословия студентов, успешно закончивших богословскую программу и выполнивших все академические требования программы. Бакалавры богословия Игорь Долбня, Анатолий Голодняк, Тимофей Карпенко, Валерий Конопелкин, Вениамин Назаров, Василий Рогозян и Игорь Серпенский. Магистр богословия Вера Бондаренко, доктор богословия Иосиф Бондаренко и Олег Аркен. Поэтому я прошу, чтобы по одному студенты проходили награждение степени. Дорогие братья и сестры, я зачитаю содержание диплома, который здесь программы бакалавра богословия, Bachelor of Divinity. Я зачитаю содержание. International Theological Seminary. Совет директоров Международной теологической семинарии по ходатайству и рекомендации президента семинарии, Совета профессоров и преподавателей и по данному праву присваивает научную степень бакалавра богословия Bachelor of Divinity, это английский вариант, Игорю Долбня, кандидат, которому присвоена научная степень, выполнил учебную программу в соответствии с академическими требованиями и установленным законом Ассоциации учебных заведений. Степень присваивается со всеми правами, привилегиями и обязанностями пред Богом и Церковью. Подписи и печать подтверждают авторитет этого документа. Вот такой диплом. Пожалуйста, Игорь, пройди сюда. А вы, братья, пожалуйста, оденьте ему академический худ. Брат Игорь, я очень рад поздравить тебя с окончанием программы. Пусть Господь благословит. Ты достойно закончил эту программу. Пусть Господь благословит тебя. Следующий диплом бакалавра богословия Анатолию Голодняк. Брат Анатолий, я рад поздравить тебя с окончанием программы обучения. Мы много раз перезванивались, обсуждали, говорили, и он закончил. Слава Господу! Благослови тебя Господь! Следующий диплом бакалавра богословия Тимофею Карпенко. Вашингтон. От Авдея, Виктор Александрович. Игорь Долбня из церкви Сивко Александра Кирилловича и Анатолий Голодняк из Сакрамента. Брат Тимофей, искренне рад поздравить тебя с благословением. Эверест, благослови тебя Господь. Следующий бакалавр богословия, Bachelor of Divinity, Валерий Конопелкин. Это Лос-Анджелес, пастор церкви Лос-Анджелес. Брат Валерий, рад очень поздравить тебя, благослови тебя Господь.
сказать, вот, знаете его, да? Брат Вениамин, очень рад поздравить тебя. Благословение тебе, брат. Следующий бакалавр богословия, Bachelor of Theology, Игорь Церпевский. Брат Игорь, искренне рад тебя поздравить. Вручить тебе диплом. Благослови тебя, Господь. Бакалавр богословия Василий Рогозян. Лос-Анджелес. Брат Василий, очень рад поздравить тебя с окончанием. Ну, учеба не была такая простая или сложная, но ты ее окончил. Слава Богу. Благослови тебя, Господь. Следующий диплом у нас. Единственная сестра на этой программе здесь в Америке и вообще на этой программе это Вера Бондаренко. И я очень рад. Магистр богословия, Master of Biblical Studies, магистр по изучению Библии. Сестра Вера, очень рад поздравить тебя. Очень рад за тебя. Слава Господу. Благослови тебя, Господь. Сейчас, дорогие братья и сестры, Александр Кириллович зачитает содержание следующего диплома. Диплом доктора богословия, который вручается от имени Совета директоров Международной теологической семинарии по ходатайству рекомендации президента семинарии, Совета профсоюз профессоров и преподавателей и по данному праву присваивает научную степень доктора богословия Иосифу Даниловичу Бондаренко, кандидат, которому присвоена научная степень, выполнил учебную программу в соответствии с академическими требованиями и установленным законом Ассоциации учебных заведений. Степень присваивается со всеми правами, привилегиями и обязанностями перед Богом и Церковью. Подпись и печать International Theological Seminary подтверждают авторитет этого документа. Март 2012 года. Я очень рад поздравить вас. Вы знаете, братья и сестры, много-много лет он был моим пастором. Ох, он и гонял меня. Но когда он попался в мои руки, когда начал учиться, ох, я ответил ему. Все вспомнил. Все достал. Благослови вас, Господь. Очень рад за вас. Это Лос-Анджелес, Санта-Барбара. И также следующий диплом это доктор богословия, Biblical Studies, Doctor of Philosophy Олег Артемьев. Это из Вирджинии. Брат Олег, я очень рад поздравить тебя. Благослови тебя, Господь. Я верю, что это знание, которое ты приобрел, будет для славы нашего Господа и для пользы Церкви Божьей. А сейчас, пожалуйста, твое свидетельство. Дорогие братья и сестры, вот от лица всех студентов хотел бы поделиться этим свидетельством. Учеба была действительно трудная, нелегкая. Много времени приходилось тратить на изучение, на углубление
знаний, кроме того, что мы получили, учила дисциплинированности. Она нам очень нужна. То есть трудиться с отдачей, трудиться как для Господа. И в этом, чтобы Бог прославился. И второй очень важный урок – это надежда на Господа в учебе. Когда нужно было писать диссертацию больше 300 листов, то, глядя на этот неподъемный камень, на эту трудную задачу, я обратился к Господу и сказал: Господи, только с Твоей помощью можно это сделать. Я думаю, что каждый студент в душе своей тоже взывал Господу, чтобы пройти и чтобы этим Бога прославить. Поэтому мы хотим от лица всех студентов, от себя лично, поблагодарить нашего Господа, потому что Ему слава во всем. И также наших профессоров, наших дорогих преподавателей за их терпение, труд, за их участие, помощь в этой учебе. Пусть Бог благословит и дальше. И нас в служении, и их в этом труде. Аминь. Аминь. Но награждение не оканчивается этим. У братьев есть жены. И благодаря, наверное, женам они смогли окончить это нелегкий труд. Поэтому мы приглашаем сестер. И от имени церкви, от имени семинарии мы хотим, дорогие сестры, для вас учить святые. Поэтому я прошу, пожалуйста, поднимитесь, каждый встаньте возле своего мужа. А нашу молодежь, самую красивую, я попрошу сейчас прийти и каждой сестре вручить цветы. Вы узнали, сестры, мужей своих? Чуть-чуть сдвиньтесь чуть-чуть. Все перекрыли. Дорогие братья и сестры, сегодня вот тоже сейчас будет подарок дан каждому брату-студенту. Это библейские словари. И также будет подарена книга «Три приговора». Иосиф Данилович, который писал диссертацию доктора богословия, у него диссертация была, тема, сейчас я прочитаю тему его диссертации, «Развитие и анализ русского богословия». Илья Артемьев писал «Теология страдания человека». И им будет, как студентам, будет в подарок богословский словарь, и также книгу Иосиф Данилович, который написал, которая очень полезна для молодого поколения. Там многие исторические факторы тоже затронуты, как рождалась церковь, как рождалось русское богословие. Олег Артемьев. Поздравляю. Вениамин Назарук. Игорь Долбнер. Поздравляю. Желаю благословения. Валерий Конопленов. Поздравляю. Василий Закодян. Поздравляем, желаем благословения Божьего. Анатолий Голодняк. Будь всегда голодным, чтобы учить Слово Божье. Тимофей Карпенко. Поздравляю. Кто не получил из братьев? Есть еще? Все получили? Я не получил. Все, да? Как же сам? Поздравляем. Хочешь падать? Так, а сейчас, вот как я говорил, Иосиф Данилович, он хочет, автор этой книги, который прошел через огненную печь страданий, тоже хочет подарить книги, которые написаны, которая стала действительно ценным материалом для нашего братства. Это Вениамин Назарук. Держись образца здравого учения.
из ничтожного извлекайте драгоценное. Василий Робитян. Василий тебе. Серпевский. Игорь, дорогой мой. Олег Артем. Карпенко. Анатолий. Дорогие братья и сестры, братья, которые учились, закончили, вроде бы все хорошо, но церковь должна их благословить. И мы сейчас помолимся, поблагодарим Господа, что они закончили этот процесс учебы, что жены, сестры, их помощницы были рядом с ними, поддерживали, и вместе они смогли преодолеть эту гору. Помолимся. Отец наш, Господь наш Иисус Христос, мы поклоняемся Тебе и сердечно благодарим и за этот день. Я очень благодарен Тебе, Господи, за этих братьев, за сестру Веру, которые прошли этот путь учебы, процесс образования, которые закончили эту программу, хотя было нелегко, но Ты дал силы, дал способность учиться и закончить. Дай, Господи, чтобы вот эти знания, которые они приобрели, были для славы Твоего имени, для пользы церкви, чтобы Твое имя возвеличилось. Господи, продолжай работать со всеми братьями и сестрой, для того, чтобы все люди, которые встречаются с ними, увидели Тебя, Твой драгоценный образ в их жизни. Благослови своим благословением небо, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аминь. Благословенный во веки наш Господь, мы благодарим Тебя за это прекрасное время, которое Ты подарил для нас, детей Твоих. Мы благодарим Тебя, что Ты благословил братьев, которые могли благословенно, благополучно закончить свое обучение. Благодарим Тебя за их супруг, за их жен, сестер, которые содействовали, помогали для того, чтобы их мужья могли иметь это обучение. Просим теперь Твоего благословения на служение каждого из них, чтобы они были сосудами угодными Тебе. Наполни их благодатью Духа Святого, силою Твоею, и употреби для славы Твоей и для распространения Царствия Твоего. Молимся во имя Иисуса Христа и благодарим Тебя за все. Аминь. Аминь. Пожалуйста, присядьте, братья и сестры, буквально несколько слов пожелания студентам. И потом у нас дальше все будет по программе. Постоят, ничего страшного. Да, им подарили книгу «Три приговора». Я думаю, что, братья, вы должны в своих мыслях думать о 4-м приговоре. Да, а кому-то из вас, может быть, и придется. Мы же не знаем, правда, да? Это не просто получать дипломы, не просто получать цветы. За этим стоит очень многое. Пожелание мое для вас. Первое послание к Тимофею, 12 стих 4 главы. 4 глава, первое послание к Тимофею, 12 стих, 2 половина. Но ты будь образцом для верных. Будь образцом для верных. Все еще впереди. И сегодня вы, может быть, так сказать, достигли определенной вершины. Вы взяли ее, закончив это обучение. Предстоит еще в вашей жизни не одна такая вершина, к которой вы должны будете стремиться. Но запомните одно, кто-то сказал так. Господь поднимает нас на такую высоту, на которой у нас еще не закружится голова. И это очень здорово, да? Мне так нравятся эти слова. Многие молодые люди сегодня залазят на горы, а потом глянут вниз, голова закружилась и полетели. Доверьтесь Богу. Бог поднимет вас на такую высоту, на которой голова ваша еще не закружится, и Он будет вас тогда благословлять. Что нужно вам, чтобы совершить это служение? А нужно очень и очень много. Просто вот некоторые моменты. Вы всегда должны везде оставаться христианами с большой буквы. Вы везде и всегда должны быть одним и тем же. Одним и тем же. Что это значит? Христианин должен иметь одну совесть, а не две. Понимаете, да? Одну совесть, а не две. Христианин должен иметь одно сердце,
а не два сердца. Одно для Бога, одно для меня. Христианин должен иметь одну жизнь, а не две жизни. Жизнь для Бога, а не так, одна для меня, одна для Бога. И тогда Господь благословит вас в этом служении. Поэтому пусть Божья благодать сопровождает вас и дальше. Храните себя, братья и сестры, от зависти. Это злейший враг на пути христианина и особенно на пути служителя. Зависть. Храните себя от этого. Зависть не рождает благодарности. Зависть рождает неблагодарность, а мы должны быть благодарными. Зависть рождает ослабление. Зависть ведет к богохульству, друзья. И вам придется много в этой жизни совершать такого борения. Все это может привести к богохульству. Мы об этом не думаем, но зависть может к этому привести. Мы помним, наверное, и слышим иногда, когда люди говорят: Господи, Ты несправедлив со мной, я этого не заслужил. И этим самым люди осуждают Бога, Его планы, Его решения. Поэтому наше пожелание в это доброе плавание, братья, сестра, и Бог да благословит вас вот в этом служении, на которое Он вас призвал. Аминь. Аминь. Желаем вам благословения. Пожалуйста, можете занять свои места.